Electroflame – мировой лидер в производстве электрических каминов. Вы даже не представляете, насколько за последние годы продвинулись технологии в производстве электрических каминов. Уже трудно отличить пламя от горящих дров или газа от пламени современного электрокамина. Сегодня электрические камины Electroflame, без сомнения, наиболее популярный бренд на этом рынке. Прежде всего, обсудим многочисленные преимущества электрических каминов. Характеристики и достоинства. Реалистичный эффект пламени создает успокаивающую атмосферу, способствующую расслаблению. Выполненный в привлекательном стиле, электрокамин украсит любой интерьер. Наслаждайтесь электрическим камином круглый год. Летом вы оцените привлекательность огня без нагревания. В холодные месяцы со стопроцентной эффективностью камин самостоятельно обогреет электричеством комнату площадью до 15 квадратных метров, без участия других источников энергии. А теперь экономические показатели. Примерно час работы в режиме эффекта пламени вам обойдется в среднем всего в 50 копеек, а в режиме нагревателя менее 3 рублей в час. Многие модели электрических каминов портативны. Их легко и быстро можно перемещать из комнаты в комнату, а также к местам отдыха. Электрокамин не требует дымохода и никаких специальных подключений. Нет сгорания, нет влажности. Электрический камин не производит продуктов горения, а потому не возникает проблемы с влажностью. Не требует подключения к газу, не требует никакого топлива, а потому нет гари и грязи. Электрический камин – великолепная альтернатива каминам, работающим на газе или дровах. Для людей, живущих в квартирах, кондоминиумах, электрический камин просто незаменим. Ведь у них нет возможности подвести к камину газ или установить дымоход. Поскольку стекло при прикосновении холодное, электрический камин абсолютно безопасен. Поверьте, электрический камин просто создан для ваших потребностей. Модели и виды. Свобода в выборе места установки камина. Камины Electroflame преображают любое место, моментально создавая вокруг себя атмосферу уюта, становятся центральной точкой комнаты. Каждый камин состоит из топки, портала и набора для отделки – трим-кит. Портал. Здесь представлен широкий спектр возможностей по различной отделке. Вы можете выбрать топку с диагональю 26 дюймов или 30 дюймов. Камин Electroflame с боксом диагональю 26 дюймов поставляется с пультом дистанционного управления и термостатом. Камины с диагональю 30 дюймов поставляются с многофункциональным пультом дистанционного управления с термостатом, программируемым таймером и цифровым окошком термостата. Электрокамин может быть легко демонтирован, например, при переезде в новую квартиру. Электрический камин – идеальное решение для маленького или ограниченного пространства, такого как полуподвальное помещение или дом на колесах. Такие камины популярны в транспортных средствах, пляжных домиках и даже в лодках. Великолепный баланс компактности, тепла и уюта. Традиционные модели изготавливаются с бронзовыми дверьми в 3 вариантах цвета. Модель Milano сделана в европейском стиле. Модель Contempo – это современный дизайнерский стиль. В сравнении с дровяным камином, электрический камин устанавливается очень легко. Да и газ подключать нет никакой необходимости. Многофункциональный пульт дистанционного управления обеспечит управление камином прямо из вашего любимого кресла, и при этом вы будете любоваться абсолютно реалистичным пламенем. Встроенные камины. Встроенные камины удобны как при строительстве новостроек, так и при перестройке, реставрации старых зданий. Встроенные камины Electroflame можно разместить практически в любом месте.
Не нужно никаких подключений газа или вентиляции. Просто монтируем электропроводку и выбираем внешний вид камина по вкусу. Каждое устройство поставляется с трехступенчатым пультом дистанционного управления, которое также может быть установлено на стене. Красиво, реалистично, экономично, многофункционально и практично. Это не чудо. Камин вновь пришел к нам в 21 веке. Для получения полной информации об электрических каминах позвоните в торговый дом «Белая гвардия» или его местному дилеру.